такой чудесный блок АБС приехал от Mazda шестерки, GG-шки. Вот вопрос, ребят, вы привозите, ну зачем его в говне таком привозить? Ну можно же не фразиком помыть, ну ё-моё. Это первое. Второе, мне в ремонты только электронная часть нужна. Клапанами я не занимаюсь, моторы не ремонтирую, только электронную часть. Будьте любезны, вычищайте вот это все. Ну почему я должен вот так вот в говне вымазан быть?